Всем привет дорогие подписчики, зрители и гости моего канала. С вами я, Мария и Стив. Сегодня, у нас будет очередной спрей по механизмам. Сегодня у нас будет механизм называться камин. Вот он так делает, э, Схема очень простая. Вот все что нам пока что понадобится. Я думаю, что еще. А что? Э, у нас надо еще две зажигалки. Это обязательно. Так, вот, вот так вот такая у нас схема. Легкая очень, да. Так, ну давайте приступим к этой постройке. Но перед видео поставь палец вверх и подпишись на канал. Окей, давайте начинать. Что мы первое делаем? Выкапываем яму в три блока. Вот так. Что Дальше берем э -э, лепку башен Ставим вот здесь. Дальше берем э, ну, камень. Берем защиты. Сюда. Дальше мы берем э, любой блок, э, чтобы он не сгорел. Потому что я видел шарс, и у меня она полностью сгорела. Мастер бари. Вот так ставим. Дальше. Берем руки. Можно можно взять тепло. Я не знаю, вот так и делаем дальше. В раздатчике выпускаем вот сюда зажигалочку. И сюда вкладываем зажигалочку. Так, дальше. Э -э, берем рычаг, ставим вот сюда. Дальше берем э -э, любой блок сюда, вставим. Дальше ошибки ставим сюда. Туда. И сюда обычно. И все, в принципе, наш викниз почти готов. Только надо здесь поставить еще те в, в пакетик. Вот, все, наш викниз готов. Ну что ж, давайте приступ. Я вам покажу. Ну, проверим, давайте то есть. Так, окей. Так, вот, все. Нажимаем. Все горит, все горит. Нажимаем. О, нажимаем. Все не горит. Нажимаем, все горит. Не нажимаем, все не горит. Все. Все как-то можно обделать. Ну или давайте обделаем там, как тут вот как это не так делать. Вот, давайте здесь тоже там пьем. Здесь что у нас и вот так. Ну как-то очень огромный будет, ну чисто так показал. Вот. Все, ребят, прикиньте. День ну все. С вами был Майкл и Сил. И камничик, все, ребят. До новых встреч. Всем удачи! Sim, tá,